Тихо, Вова, не надо, вот так вот я тебе не рекомендую раскачивать, пока обвыкнись на поворотах. Куда тебе смотреть? Я тебе все, что надо, скажу. Да. Я тебе скажу. Что-то тут сильно много бабусек. Вова, ты контролируешь, да? Галя, потому что едет справа как раз. Да. С своей стороны слева, все верно. Что он тут? Галя слева, осторожно. Ну что, ты убедился, что это все херня? Может. А может и не может. Ну все, газуй полегче, а то мне ноги дверью обрубит. Сел. Ой, мне страшно, Сань, больше, чем тебе. Слышь, ты что-то справился. Ёб твою. Стой, все. Ну что? Ты жив? Какой нынче год? Какой? Ну. Я просто не видел, как он меня в катал. А, вот оно как. Я старался. Володя, только как... меня не вырони. Ты держись, Коля. Вова, совсем понемножку, по-инвалидски. Хорошо-то как! Вова, собаку, задавишь! Ой, врагу не сдается наш гордый вояк! А ща ты, блядь, собачьего говна наелся! Вова, давай аккуратнее! Стой, Дима. Отлично, Майкл. А то! Ну что? Признавайся, как родину продавал. Госдепу, а?
Ну-ка, Вова, поддай-ка газу. Явно, блядь, украинцам помогал. Все рассказывай. Не слышу. О! Так, ох ты ж, блядь. Так, сейчас это, Вова, паузу сделаешь после этого круга, я на фото перейду. А? Ну давай, перекрестись, что ли там, помолись Бельфигору. Там на том повороте просто подорвать. Ну ты нам подавай посылы, а мы будем ему передавать. Какие посылы, помедленнее? Душевные. Да. Ёбаный космос. Крышу переться хоть что ли. Вова, бди впереди. Впереди бди. Слушай, ну здесь значительно меньше пыли, чем от твоей. Логично, да? 4 ВДХ, по всей видимости, компенсирует. Так это что пыль подняли столбом, уже стали снег. И она под себя же гребет. Аварийку включил, да, включил. Моргает, моргает. Да. Да просто ее было не видно, ты не обижайся. Дорога неровная. Чего? Дорога неровная. А ты думала? Ну она не закроется. Машина. Лиса, включай поворотник.